Раш двойку с оглушалкой. Гранат. Полили? Слон, спустись, слон. Давайте, Раш. Лежат, бронь. еще лежит, желтый. Вместе. Заходи, последний остался, он в кишке. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Сейчас идите все однерку без прокидов. Просто в спину идите, я их на двойке подвигаю. Раунд начался. Блядь. Давайте Заходите, пойдем идите, сверху идите, и идите. это сзади кинем оглушалки. Сейчас кидаем. Так, на желтом, на синем есть, смотрите. Спрыгивайте вверх. Хорош. Блин, Наверху, на втором этаже у нас. На пленту инч. Забери. Блядь, что это? Давай, быстрее. Последний. Вверх, сзади, Плен. И рез. Сава. Благодарю, док. Бомба обезврежена. Сейчас смотрите, сейчас занимайте верх. Занимайте квадрат. Банки не прокидывайте, пока они не поставят плент. Пусть заходят на два. Раунд начался. Сейчас они ждут раша, блядь. Сейчас они зайдут на плент. Потом мы оглушалочку пойдем. Все, уже в пленту есть. Броник в На квадрате. двойку? Да, нет. Да. Ждем, пусть ставят. Потом задымим и нет. Ой, Кружка, попал. блядь. Не надо обходить, стоп, рано. Видишь, они не ставят, ждем. Да, не надо, не ходи, слон. Я подожду, пока поставлю. Бронь в квадрат клеить. Броню? Да, брони. Хорошо. клан там у двоих. Да, это что ж ты не говоришь-то, ёпта. Пораньше говорите, парни, правда, а то. Возьмите инжа, я не могу один всем бронировать. Рез. Меня подстрелили, нужен враг. Том под тобой есть, заметим. Блядь, кройте. Я крыл вас. Меня Ничего, резать. идет к Наша вам. Нет, распа. есть. Илюша слева, Илюша. Уронил на оглушал, блядь. Оглушку, блядь. Инж смотрит вас. Инж смотрит. Иди сами, надо. Зайдите. Их мало, зайдите. Медик, медик. Блин, палочка. В ноль надо этих челноков сделать. Мы победили. Бомба обезврежена. Защитите Так же делаем, критический только не объект. идите к ним на респу, не надо. Раунд начался. Из квадрата, вот кто стреляется, стреляйтесь так, чтобы можно было резать. Два опять. Сейчас квадрат откид будет. Блин. Дай брони, слон. Полил там кого-то. Квадрат зашли. Много? Я не знаю, не вижу, блядь. Вы где все? Да вообще нихуя не... Давай, Архимед, Рез, рез. рез, Есть его, квадрат. Кирюх, рез, я прикрою. Есть квадрат, блядь, медик там стоит. Как же ты открываешь? Давай, Кирюх, сразу это крой. Входной есть. Ну, блять, с двумя медиками я пристрелился.
Прикрой, Фейт, прикрывай, я резко. Фей, Там еще. Давай, рез. Блядь, смотри, рисайте меня. Давай. рез еще на плей. Бля, все это делается. В обходке. След. Мини. А, минируют, ладно. Очко попало. Минируйте. Пускай Фейт разминирует. Мы обезвредили Да насрать мне эти очки, мне главное надрать. Да не, поможет. Так тоже все равно, кто разминирует. Шли рождают. Начался. Двойки. Я покину поднялся квадрат. С обхода зайдем. Есть. Блядь, Ой, бля, слон. Сука! Квадрат, квадрат его. Квадрат может. Трое, Квадрат. всех в квадрате, Все 5 квадрат, все квадрат. Бля, в натуре все в квадрате. Раш. Вверх медик ресает. Блядь, сзади уже. Пиздец, откуда он вышел? Еще наша резко. Ну, блин, Я поговорили говорил все раз квадраты. двойки, блядь. Поговорили все квадраты. Так, к тебе идет инш. Справа инш будет. Да че, все, Канули. Ладно, бегайте как хотите, блядь. Установите бомбу. Ладно, погоди, только один раунд слили. Ну а нахуй ее сливать было? Сказал раш двойки, блядь. Пошли бы без спины. Бомбу, блин, медика. Бомба взята. Блин, только сейчас бомбу. Вверх, киньте наверх. Че, Второй этаж. ставишь план? Второй этаж киньте кто-нибудь. Лену. Я ставлю план. Клам, быстрее туда еще. Все, умер. С нашей Мне резко бронь будет дайте, обходить. блядь. Ой, второй этаж снял. Короче, на втором этаже остался сверху. Димас спасет тебя. Че, Димась, тут снимаю. Зажимает, сука. Команда врага уничтожена. Установите бомбу возле одного из объектов. Разок. Бомба Кишку со мной. взята. Кирюх, кинь это вторую грену сейчас через кишку на второй этаж. Пушающую желательно. Есть у тебя? Раз пробежал. Давай. Уходи. Есть? Ходит. Двое идут точно. Это Одного ранен. где они вообще? Обходят они. Они с единицы обходят на наш рез. Игрок с бомбой. Да ну, блин. Обойдите их, а. Тюх, давай. Тюх, ты там кто? Хороший. Все бойцы противника. Мы победили. Хорош. Красава. Пистолет что ли троих сделал? Нет, с одного с калаша и с А. пистолета. Уб. Блять, свои ж пишут.